Всем привет! Мы сегодня под елкой. Мы — это я и моя посылка. Я хочу для вас сегодня сделать новую распаковку. Я думаю, что те, кто за мной следит, им интересно посмотреть, что же там в коробочке. В общем, мои любимые зрители, те, которые любят меня, те, которые за мной следят, те, которые подписываются на мой канал, с наступающим вас. И мы сейчас рассмотрим, что же пришло в моей посылке. Здесь вот такой небольшой бардак, потому что посылка пришла 3 дня назад, а мне уже все было нужно. Да, кстати, кто за мной следит, и кто не сетевик, или кто сетевик, я хочу вам сказать, что я никогда не затариваю свой дом продукцией. Не умею продавать, когда ходят по квартирам, но тем не менее отстраиваю свой бизнес, знаю, как это делается, как строятся команды. И люблю потреблять продукцию. Когда я потребляю, конечно, у меня появляются заказы, потому что люди спрашивают, а что, а как, а расскажи. Вот. Но это не массовая закупка. Поэтому все, что вы видите на моих экранах, это то, что я беру либо для себя, либо для своих родственников, вот, либо для друзей, кто заказал. Вот что будет первое, то и достаю со своей коробочки. Значит, первое, что я заказала, это опять Puri Life. Это лимфосан, это сорбент, который помогает лимфе прочищать наше межклеточное пространство. Я в него влюблена, честное слово. Я, наверное, отдельно запишу еще видео, но скажу вам, что сейчас его нужно обязательно купить. До праздников, до Нового года, чтобы вам было проще и легче перенести эту тяжесть, когда мы едим вкусняшки на Новый год и делаем это очень долго, не выходя из-за стола. Вот. И я влюбилась именно в эту форму Puri Life, потому что... невзирая на то, что я не хожу на работу, и мне не нужно удобство. Мне нравится то, что в этих стиках определенная порция, которая должна быть, и я не махлюю. Я могу взять маленькую ложечку, насыпать или меньше, или больше, а так уже ты никуда не денешься. Не знаю, понравилось, я беру в стиках. 30 рублей разницы всего лишь между баночкой и этой коробочкой, но... Puri Life. Детокс-коктейль на основе натуральных фитосорбентов способствует эффективному и мягкому очищению организма от токсинов. Растительные компоненты в ее составе быстро связывают накопившиеся вредные вещества и выводят их из организма. Пищевые волокна улучшают работу ЖКТ и нормализуют микрофлору. Так, следующее. Следующее, это я в себя взяла хронолонг. Я очень давно на витаминах, уже 19 лет, и не так сильно ощущаю климакс, как, допустим, мои знакомые, которые прям, очень мучаются от этого. Но я стала в последнее время замечать, что иногда мне становится жарко, когда всем холодно. Я думаю, ради бога, не хочу я с этим бороться, лучше я пропью этот хронолонг и посмотрю, что там мои гормоны устаканятся или не устаканятся, потому что хочется все-таки жить на полную, а не иногда испытывать какие-то неприятности. Знаменитый наш хронолонг. Более чем за 10 лет продаж в России и странах СНГ, Европы, США и Вьетнама антиэйдж комплекс хронолонг неоднократно доказал свою эффективность и помог сохранить молодость и привлекательность сотням тысяч женщин. Кстати, знаете, девчонки, вот если вы не принимаете витамины еще, просто за мной наблюдаете и так думаете, не знаю, буду я пить или не буду, зачем оно мне нужно. Во-первых, когда вы будете вступать в период климакса, если вы не додадите себе эстрогенов, а это может сделать хронолонг, то знаете, что произойдет? Вы в один прекрасный момент проснетесь и себе не понравитесь зеркало. И с этим образом вам придется привыкать жить. Поэтому тот, кто уже начинает испытывать легкое недомогание, кому уже за 45, некоторым за 40 можно, но за 45 я вам просто советую, возьмите этот продукт, потому что ко всему тому, что у вас гормоны начнут перестраивать вас, вам будет все лететь, да, сразу там начинаются суставы, все абсолютно, да, вы еще будете плохо выглядеть. Лучше возьмите сразу, потому что это комплекс антиэйдж, спасение от старости. Еще один продукт, который я купила, это новый для меня продукт. Я его открыла. Это называется Венотоник. Это двойная защита сердечно-сосудистой системы. Кому он нужен? Уже по названию Венотоник вы понимаете, да, что будет спасать ваши вены, ваш варикоз. Ваша сеточка уйдет с ног некрасивая. Для кого он нужен? Для тех, кто постоянно стоит на ногах. У кого склонность к варикозу. Это для вас. Внизу под видео есть ссылочка на мой чат. Можете туда заходить и найдете там очень много отзывов по этому продукту. Почитайте, может быть, это для вас очень важно.
Винотоник – природный коктейль на основе диасмина, иглицы и полифенолов красного вина. Обеспечивает комплексную защиту сердечно-сосудистой системы и способствует поддерживанию высокого тонуса капилляров. Еще я купила вот такие два сиропа. Мы, конечно, взрослые, но по вкусу, по составу, сейчас я, кстати, попробую при вас. Это сироп для поднятия иммунитета для деток. Я решила, почему бы нам его не добавить в рацион. Потому что в нем есть вишня. Вот, кстати, у кого есть проблемы с подагрой, вам нужна вишня обязательно. Так как ее сейчас нет, можете взять для поднятия иммунитета с вишней вот такую штуку. Кстати, вот здесь тоже вишня в составе. Слушайте, ну пахнет прям вишней. Вот вишня вишней. Сейчас мы попробуем его. Угу. Вот кто-нибудь закрывал когда-нибудь вишню в собственном соку? Точно вкус. Вишня в собственном соку. Я по молодости все время закрывала, потому что у меня были сады, очень было много вишен. А это у нас серия Витамамы для деток. Вкусный натуральный помощник иммунитета, без сахара, зато с сиропом инулина для микрофлоры кишечника и витамин С. Пробуйте, давайте деткам, это очень вкусно, а самое главное, действенно. Так, я наконец-то взяла пик. Я все время о нем читаю. Это природный инулиновый концентрат. У нас в компании есть программы, которые составлены врачами Новосибирска по определенным заболеваниям. И всегда входит туда концентрат. Пик. Всегда. Тоже сейчас я вам расскажу, что он делает и кому он нужен. Я не буду сейчас перечислять, кому он нужен. Ребята, он нужен вам всем. Во-первых, это идет тоже как сорбент небольшой, да? Плюс еще со своими незаменимыми качествами. Пик. Природный инулиновый концентрат. Комплекс биологически активных веществ удивительного растения топинамбур. Регулярный прием инулина способствует нормализации углеводного и жирового обмена у больных с ожирением, а также снижению избыточной массы тела, а также быстрому восстановлению нормальной микрофлоры кишечника и подавлению вредных кишечных микроорганизмов. Еще я заказала себе вот такой продукт, он называется Барага Амарант. Этот продукт создан для тех, кто страдает аллергией. Барага и амарант. Концентрат омега-6 гамма-линолевой кислоты из масел барага и амаранта. Обеспечивает профилактику аллергических реакций. Гамма-линолевая кислота способствует выработке простагландина Е1, блокирующего аллергическую активность и оказывающего противовоспалительные действия. А я заработала аллергию уже здесь, живя в Санкт-Петербурге, потому что я сама с юга, с Украины, и, естественно, когда я приехала на север, я сразу поняла, насколько продукты на севере некачественные. Слушайте, не обижайтесь. Вот те, кто не жил в южной части земного шара, тот меня плохо понимает сейчас. Иногда некоторые говорят, ну, такая ты привередливая, балованная Галя, да? Я не балованная Галя, а просто, извините меня, когда ты срываешь с ветки со своего сада вишни, яблоки, помидоры со своей грядки, да, когда берешь его, он такой... Пахнет хорошо, вообще обалдеть. Ты приезжаешь и берешь эту стекляшку помидор, который просто имеет красный цвет, не имеет никакого запаха и вкуса. Добавляешь туда лук, подсолнечное масло и соль, для того, чтобы хоть как-то салат был вкусен. Да? Естественно, все овощи и фрукты, которые выращены на гидропонике, они не имеют ничего совместимого с нормальной едой. Ну, в общем, неважно, что, я заработала аллергию. Знаете, на что? На шоколад и на молоко. Теперь я не могу есть шоколад и пить кофе с молоком. Ну, не смертельная, конечно, тема, но все равно хочется убрать это состояние. Поэтому вот барага и амарант. Итак, цинк. Цинк у нас сейчас в семье очень востребованный. Его пьет мама, у нее это идет по программе. И плюс это формула сильного иммунитета. И вот здесь так и написано, видите, формула сильного иммунитета. Почему формула? Потому что в одной капсуле... Давайте я вам покажу, как это выглядит изнутри. Здесь есть вот такая баночка. В одной капсуле содержится сразу и цинк, и медь. А также здесь содержится порошок ацеролы, то есть витамин С, да, и природный инулиновый концентрат. Итак, что такое наш цинк?
комплекс с органическим цинком и медью в сочетании с растительными экстратами, который обеспечивает защиту организма от свободных радикалов, повышает иммунитет, стимулирует процессы обновления клеток, а также способствует укреплению мужского здоровья. Сейчас такое время, очень много вирусов и очень много людей, которые заболели и тяжело заболели. И вот ты им говоришь, возьмите цинк, поднимите свой иммунитет. Они говорят, ты не врач. А я им говорю, ты же кушать готовишь дома, самостоятельно готовишь? Или только в ресторан ходишь? И говорит, да, готовлю. Я говорю, ты не повар, не готовь. И, кстати, подписывайтесь в мой чат для того, чтобы хорошенечко начать разбираться в своем организме и как себе помогать. Так, следующее, что тут куплено у меня, это чай. Легкое дыхание. Я взяла 2 упаковки. Опять же таки, да, на случай того, что вдруг мы не справимся с вирусами. Ну, вышли на улицу, где-то сильно кто-то чихнул, или мы стрессанули, и в этот момент кто-то чихнул. Неважно. То есть вирус, когда попадает в организм, если он находит ослабленную клеточку, сам вирус заразить вас не может. Но в ослабленную клеточку он обязательно войдет. И когда клеточка разорвет ее на части от этого вируса, заболевшие частички клеточки заразят остальные, и вы заболеваете. Но если вы уже заболели, и у вас есть кашель, который вам надоел и раздражает, вот этот чай легкое дыхание очень хорошо помогает, проверенный на нас. Поэтому я взяла 2 упаковки, пусть будет. Ну и, конечно, вкусняшки. Все остальное это наш мармелад. Слушайте, очень долго не было мармелада. Вот такого мармелада не было. Это мармелад карамель. Он очень вкусный. Он вообще похож на конфеты, прям вам не передать. У него реально карамелевый вкус. И он так и называется релакс. Релакс-мармелад. То есть для успокоения нервной системы. Сейчас при вас открою. Один прям жую, чтобы вам захотелось тоже его купить. А здесь мармелад, который изготовляет компания «Сибирское здоровье», он всегда идет с витаминами, с полезностями. Да? Вот этот вот мармелад идет для расслабления. Сел вот так вот под елочку, да, и думаешь, сахара нет, калорий очень мало, и можно это съесть и получить массу удовольствия. Очень вкусно. Ириска, кислинка. Вообще мармелад этот очень быстро разбирают. Он очень вкусный и полезный. Это я уже открывала. Этот мармелад идет с черникой у нас. Черника у нас идет для зрения. Итак, вся польза и вкус черники объединились в этом вкусном десерте. Всего 4 мармеладки в день. Подарят тебе 18% от суточной нормы антоцианов, натуральных антиоксидантов для поддержания зрения. Еще черника я просто заказала каждого по 2. Это апельсин. Итак, яркая куркума и сочный апельсин. Лучшая компания для активной жизни. В каждой мармеладке заряд отличного настроения, насыщенный цитрусовый вкус и при этом ни грамма сахара. Кстати, очень вкусный мармелад, но он такой, знаете, более жесткий. Если вот взять карамель, он мягкий мармелад. Ну, подождите, не то показала вам, да? Карамель, он мягкий мармелад. То, допустим, апельсин, потом мармелад с черникой, мармелад иммунитет, прокачай свой иммунитет, мармелад, который идет со вкусом шиповника и малины. Это мармеладки, они такие более плотные. Но это хорошо, потому что он дольше жуется. Вы не сразу его слопали. Вы же знаете, да, что в мозг наш приходит чувство насыщения через 20 минут. Поэтому, чтобы не сразу их слопать, вот он такой вот долго жующийся. Муж мой вообще рассасывает. То есть, смотрите, это можно с собой опять-таки в дорогу. Если вы чувствуете, что вокруг собрались вурдалаги, которые хотят вас заразить, но тогда, да, достаете. Либо мармелад с прополисом. Его тоже сейчас разбирают на раз. Нужно ловить. Вот я в прошлом видео говорила, что появился. Я даже не успела себе заказать, как его уже разобрали. И, конечно, это мармелад персик-манго. Вот этот мармелад тоже, он очень мягкий. Так же, как и карамельный. Его когда кушаешь, он съедается как конфета. Мармелад персик-манго — это бьюти-мармелад. Он идет с биотином. Хорош для волос и хорошего настроения. Потому что комплекс витамина В здесь идет. Вот видите, то есть и карамелька, и этот мармелад, они более мутные такие. Да? Плотненькие, мутные. Они очень мягкие. Он жуется совсем по-другому. У меня на сегодня все. Подписывайтесь на мой канал, я постараюсь его сделать максимально интересным. Ну и, конечно, заходите в мой чат.